минувшие выходные в России отмечали День Матери, воздавая должное материнскому труду и их бескорыстной жертве ради блага своих детей. Невозможно поспорить с тем, что этот праздник – праздник вечности. Из поколения в поколение для каждого человека мама – самый главный человек в жизни. Мою маму звали Агриппина Александровна. Она была замечательная женщина. У нас было в семье 9 детей. Вот. И понятно, какие трудности она пережила. Тем более, что была война, отец был на фронте все четыре длинных года. Поэтому ей было очень трудно. Но она была изумительный человек. Мою жену зовут Сенченко Мария Васильевна. Она сейчас в декретном отпуске. Мою маму зовут Анзеля. И сегодня я тоже хочу ее поздравить с Днем матери и сказать, как я очень люблю. Зрительный зал Далматовского культурно-досугового центра был переполнен. Все в этот день спешили поздравить своих мам. Мою маму зовут Дедова Ольга Григорьевна. Я очень люблю свою маму, потому что она лучше всех. В официальной части праздника принял участие глава Далматовского района Петр Полухин. Я искренне поздравляю вас с этим замечательным и, думаю, очень значимым праздником. Днем материнства. Здоровья вам. Здоровья очень крепкого и большого. Жена говорит э, мне, вот хоть бы один мужчина попробовал родить, потом бы и знал, что такое мать. Я думаю, что от всех мужчин низкий поклон вам, дорогие мамы, за то, что вы есть, за то, что вы рожаете, за то, что вы продолжаете род человеческий на нашей также наша съемочная группа побывала на праздничных концертах, посвященных Дню Матери в городе Шадринске. В Доме культуры праздничную программу открыла заместитель главы администрации города Шадринска по социальным вопросам Ирина Торохова. Мама, это ее руки так безболезненно, так незаметно вынимают занозу из пальца. Это ее губы дуют на наши сбитые колени. Это ее душа, ее тепло помогает нам тогда, когда кажется, уже ничто в этом мире не может нам помочь. Мамы, мамочки, будьте здоровы, будьте счастливы, будьте рядом с нами как можно дольше. С праздником вас. Позже в Центре досуга и кино «Октябрь» состоялся праздничный концерт «Старые песни о главном», в рамках которого были вручены медали «За любовь и верность». Столь высокой общественной наградой были удостоены семь супружеских пар Шадринска, состоящие в браке не менее 25 лет. Медалями награждены семьи Байдашевых, Весич, Деминых, Клюшиных, Ксенофонтовых, Лукьянщиковых и Малоземовых. Каждая из этих семей имеет за плечами долгие годы счастливой совместной жизни, являясь примером для молодого поколения. Дорогие мамы, сидящие в зале, особенно молодые, вот очень хочется, чтобы через много-много лет вы также вышли на сцену. И вот мое обращение уже, как вы услышали с большим стажем к молодым мамам, как бы вам ни было трудно, соберите, сконцентрируйте в себе силы, мужество и сохраните свою семью. Потому что, проработав около 40 лет педагогом, я всегда смотрела в классе ребятишкам в глаза. Если ребенок растет в семье с мамой и папой, у него глазки блестят намного больше, чем те, которые воспитываются в неполной семье. Поэтому еще раз обращаюсь как бы ни было тяжело, но знайте, что радость, любовь в семье, они ведут только вперед. Полную версию концерта «Старые песни о главном» смотрите в ближайшее время в эфире телеканала «Шадринфо».